Недавно мне написал магазин Ako с Алиэкспресс и предложил собрать небольшую кастомную клавиатуру. Так сказать, первый раз в жизни сделать механику по-своему. Недолго думая, я согласился и решил подвязать все это дело к своему свежему марафону. В итоге вышла механическая игровая клавиатура для Халка, потому что она зеленого цвета. Начнем с основы, так сказать, базы, а именно корпус. Модель MG75W, черного цвета за 4000 рублей. Пришел он в плотной упаковке. Внутри был небольшой мануал с горячими клавишами, кабель Type-C длиной 1,70 м и небольшой ноунейм адаптер. На нем даже нету инициалов бренда. База выполнена из плотного черного пластика, формат у нее 75%. Поддерживает 83 клавиши. На удивление, вся эта тема не скрипит, а внутри находятся пластины плюс пена. Есть горячая замена, поддерживает 5 и 3-контактные свечи. Длина 33 см, ширина 14. На задней части, как обычно, двойные ножки, очень плотные резинки по краям. Есть кнопки для работы, мака или винды. Также кабель-канал в разные стороны. Аккумулятор тут на 500 мАч, что достаточно мало. Это максимум сутки плотного гейминга, а дальше надо идти на зарядку. Хорошо, что здесь нету подсветки, так бы вообще батарея улетала в моменте. На стабах смазки нету, что очень обидно. Но самое жесткое — это пробел. Когда я собрал всю эту систему, то заметил, что он очень сильно шатается. Свечи я взял линейные зеленого цвета под названием Ako V3 Pro. Две пачки по 45 штук. Стоят они 2500 рублей. Пришли они в прикольной упаковке, идеально все сделано, тут вопросов нету. На самих свечах есть уже небольшая надпись бренда Ako. Также пылезащитный корпус и, конечно же, они трехконтактные. Первые ощущения были двоякие, потому что они весьма тяжело нажимаются и звук в стоке не самый тихий. Определенно всю эту тему надо смазывать. Общий ход 3,8 мм, мискликов нету. Поэтому я сразу же приступил к установке свечей на базу. Конечно, фиолетовые стабы выделяются, но сейчас мы их закроем кейкапами. Вот тут прям удивили. Коробка пришла побитая, но сам кейс внутри целый. Так еще и на магнитах, прикинь. Здесь буквально есть все. Темные зеленые клавиши, пробелы, шифты, энтеры, даже извлекатели, прикольные рисунки. Как говорится, мое почтение. Колпачки с профиля масса из ПБТ пластика. А еще в отдельном пакете лежали ярко-зеленые кнопочки. За такой подгон, конечно, респекты. Далее, спустя, наверное, час я смог установить базу, и у меня получилась вот такая вот яркая зеленая механическая клавиатура для Халка. Мне кажется, камера не может передать этот насыщенный зеленый цвет. Кейкапы отлично встали на свечи, немного болтается пробел, но все это дело надо смазывать, особенно стабы. Итоговым звуком, честно говоря, я недоволен. Ожидал, что он будет намного тише. Повторил бы я подобный эксперимент? Скорее всего нет. Это как с компьютерами. Кто-то покупает готовую сборку, а кто-то сидит на Авито или Озоне.